Всем доброе время суток, мои дорогие друзья и гости канала. С вами я, Ирина, и мой канал Ирина Огонек. И сегодня, друзья, я хочу еще раз поднять тему об препарате АСД фракция 2 для применения для человека. Рассказать немножко о препарате, так как у меня уже снято 2 видео. Там я более подробно рассказывала о препарате. И ссылочки я оставлю внизу в описании под видео на эти видео. Ну и сподвигло меня еще раз рассказать об этом препарате ваши комментарии. Я выбрала, так, чуть-чуть совсем для видоса комментарии, как положительные, так и отрицательные. Ну, и один комментарий на закуску, это целая дискуссия. Вот, так что приступим. Итак, что такое АСД фракция 2? Значит, АСД фракция 2 расшифровывается как антисептик-стимулятор Дорогова. Была создана в 1947 году по заказу правительства. Цель АСД была установлена, чтобы препарат стимулировал, защищал, придавал энергию. Вот такие вот должны были быть качества. Как бы защищал от радиации, очищал и защищал от радиации. Препарат был создан был ветеринаром. И по сегодняшний день наша традиционная медицина этот препарат не воспринимает. Его можно приобрести только в ветеринарных аптеках. Хотя было сообщение, что препарат появился в наших аптеках. АСД фракция, я скажу, я не видела. И говорить об этом не могу. Я буду рассказывать только то, что я, принимая этот препарат, мои ощущения, мой отзыв о препарате и мои выводы. Но это только мое мнение. Никому другому я его не собираюсь навязывать. И ни с кем спорить тоже не буду. Значит, начну с первого вопроса. Задал его Иснур Суесепов, если неправильно прочла фамилию, простите. Главное знать, есть в составе спирт. Уже в своих предыдущих, если вы смотрели эти видео, вы должны были услышать, что в составе АСД-2 спирта нет, и принимать алкоголь или даже лекарственные средства, настоянные на спирту, то бишь разные настойки, категорически запрещено с АСД фракция 2. Иначе это будет мощнейший удар по вашей печени. Татьяна Разниченко 8 месяцев назад, кстати, этот вопрос был задан 2 дня назад. Люди смотрят мои видео, мне это очень приятно. Большое вам всем спасибо. Татьяна Разниченко 8 месяцев назад написала, что во время приема АСД нужно пить много воды, не менее 2 литров. Да, с этим я соглашусь. Так. И отзывы. Павел Кузьменко 8 месяцев назад. Я его пью, у меня болела спина, перестала болеть спина и продолжаю пить. Павел, я за вас очень рада. Ирина К. пишет 9 месяцев назад. Иммунитет он повышает 100%. Настройтесь и продолжайте принимать дальше. Ирина, я принимала. Вот это вы смотрели видео первого моего приема и мои отзывы. Первый мой прием был 1 месяц по кубику. Начинала с дозировки 5 капель и подошла до дозировки
1 кубик 2 раза в сутки. Первый прием утром натощак и второй не позже 17:00. Вот. Так что я продолжала пить. Второй прием был на протяжении 3 месяцев. Свои отзывы я расскажу немножко позже. Значит, Дарья Абрикосова 10 месяцев назад. Мое мнение противоположность вашим. Дарья, я даже не буду оспаривать. Мы все индивидуальны. У каждого свой организм. Каждый принимает по-своему. У каждого очень, как говорится, мы все разные. И действие препарата на каждого свое. Так что ваше мнение я совершенно не собираюсь оспаривать и доказывать что-то в обратном направлении. Я принимаю ваше мнение как именно ваше мнение. Так, Назира Абдурашидова 9 месяцев назад. Я тоже начала пить 5 дней пить, 3 дня отдых. Начала с 5 капель, дальше 15, еще через 3 дня 15 и так далее до 30 капель. А это уже куб. Дальше по кубу. Назифа, вот здесь я скажу, что начали принимать вы совершенно правильно, как сказано в инструкции. Начинать с 5 капель. Только вы немножко ускорили. Обычно это 5 дней 5 капель, 5 дней 10 капель и так доводится до 50 капель. 30 капель это не кубик. В одном кубе 40 капель. Значит, нам надо было всегда пить кубик и еще плюс 2 деления. Но, как говорится, это самое правильное начало приема. Потому как я читала, что начинали из 1,5 куба и добавляли до 2 кубов. Ну, как говорится, это решение каждого. Тут я не указчик. Так, Олеся Тимонина. 6 месяцев назад. Я сердечница с большим стажем. Все симптомы и давление, и чудовищная потливость, и быстрая утомляемость, и боли в суставах, и много чего еще было. После применения АСД, но я принимала по 1,5 кубика изначально, вот о чем я только что сказала. Потом стало 2 кубика. Я заново родилась. Клянусь вам, это какое-то чудо. А самое главное, что я эту весну обошлась без сердечных препаратов. И мне жить хочется. Раньше я с утра вставала, и к обеду я уже никакая. То сейчас я и вечером чувствую себя очень даже неплохо. Олеся, я за вас очень рада. Рада, что вам это помогает. Но свое мнение я скажу после прочтения всех комментариев. Так. Сергей 3 недели назад. Я пью 5 месяцев, а давление стало прыгать до 160 вместо 120. И тот же Сергей 18 часов назад. Здравствуйте, Ирина, я перестал пить. После каждого куба давление растет. Стало прыгать на 5 месяцев. Вот об этом я тоже вам расскажу. Ольга Кузьменко. Может, надо было дозу увеличить, чтобы результат был лучше. Об этом мы поговорим. Ну и мне очень понравился комментарий Людмила Мила Марго 1 месяц назад. Она пишет: для вас такая доза, как слону дробинка. Я и моя семья 10 лет знакомы с препаратом, употребляем его периодически. Месяц тоже очень мало. Милочка, Людмила, я вам скажу так. Каждый человек подбирает дозу по своему организму. Но у меня возник к вам один вопрос. Если вы 10 лет знакомы с этим препаратом, 10 лет его принимаете периодически, то почему вы до сих пор не излечились, если это чудо?
Ну, вот такой вот комментарий. Павел Кузьменко, 7 месяцев назад. Скажите, оно излечивает или залечивает? Сколько можно пить? Год, два или до излечения? Спасибо заранее за ответ. Павел, сейчас я выскажу свое мнение. И сейчас я прочитаю очень, такие, скажем, заядлую переписку с Ольгой Шапира. Ее первый комментарий 7 месяцев назад. Вы неправильно применяли. Маленькая доза. Очень для вашего веса. Послушайте Ольгу Дорогову. Ольга Дорогова – это дочь профессора Дорога, создавший этот препарат. Она объясняет дозировку по весу. Слушаем дальше. Я отвечаю Ольге. Прежде чем начать принимать, я довольно хорошо изучила эту тему. И начинать прием нужно вообще с 5 капель. И дозировка у меня уже была 2 мл в сутки. Это мой ответ. Ольга отвечает мне. Дорогого говорит, на 10 килограмм веса 1 кубик. Вот и отталкивайтесь от этого. Ребята, на 10 килограмм веса. Во мне 115 килограмм. Я не боюсь произнести эту цифру. Но, как говорится, это моя ноша. Ну вот представьте, 15 килограмм. Это получается 115 килограмм. На 100 килограмм это получается 10 кубиков. И на 15 еще 1,5 кубика. Нормально? 11,5 кубов в сутки. Если разделить, это практически по 6 кубов за раз. Ну, а вот теперь, я у Ольги спросила: Ольга, а вы сами пробовали АСД? Я лично сомневаюсь, иначе вы не написали бы такую чепуху. Сейчас я объясню, почему. И она мне отвечает: да, принимаю по 2,5 куба 2 раза в день. Вот. Эта формула называется терапевтическая и рассчитанная на сутки. То есть, если вес 70 килограмм, 70 кубов по 3,5 на прием. Можно разделить на 3 приема. И пишет: Ирина принимает профилактическую дозу по 1 куб 2 раза в день. Ну а кому какая формула подходит, каждый выбирает сам. Вот здесь она пишет, сначала предлагает нам выбрать тактику Ольги Дороговой, и тут же пишет, а кому какая формула подходит, каждый выбирает сам. Главное, что он не вызывает аллергических реакций. Вот здесь, Ольга, я могу и подтвердить ваши слова, и поспорить с вами. Потому как не у каждого человека этот препарат не вызывает аллергических реакций. Почему и рекомендуется начинать с 5 капель. А теперь я прочла то, что хотела. Еще один прекрасный комментарий. Я его просто обожаю. Татьяна Мирова 3 недели назад. Для вас надо ведро АСД-2. Понимаете, Татьяна, я с удовольствием улыбнусь на ваши слова. А мой ответ: боюсь, что именно вам, Татьяна, даже ведро не поможет. Очень вы уж желчный человек. Простите, я не доктор, но диагноз поставлен. Итак, друзья, я прочла некоторые комментарии. Были положительные, что людям идеально помогает. Люди чувствуют себя прекрасно. Другим не помогает, а наоборот вредит. И вот сейчас я выскажу свое мнение, свои ощущения и
это будет мой отзыв именно о фракции АС-2, АСД, фракция 2 для человека. Значит, еще раз начну, что принимать надо обязательно с маленьких доз, почувствовать, как примет ваш организм, чтобы не навредить. Второе. Ни в коем случае при приеме АСД не принимать даже лекарственные препараты, настоянные на спирту, потому что это будет ужасный, сильнейший удар по вашей печени. Я повторяюсь. Дозу и продолжительность приема каждый решает сам. Я бы хотела сказать, проконсультируйтесь с своим врачом. Но наша традиционная медицина этот препарат не принимает. И я спрашивала у 3 врачей, они даже не слышали о таком препарате. Вот и все. Приобрести, я говорила, можно в ветеринарных аптеках. С ветеринаром я тоже общалась. И ветеринар сказал, что мы принимаем этот препарат для тяжело больных животных, которым нужно дать стимул, дать энергию на борьбу с их болезнью. При этом лечим обязательно медикаментами, которые именно от этой болезни. Так вот, я для себя, принимая этот препарат, я для себя сделала вывод, что да, АСД-2, АСД фракция 2 действительно это самое работает. Работает она как стимулятор, так же, как и названа. Она стимулирует наш организм. Мы, начиная принимать препарат, начинаем чувствовать бодрость, мы меньше устаем, мы более дольше работаем, мы становимся более трудоемкими, легче переносим даже свои небольшие недомогания, быстрее излечим ту же самую простуду. Кстати, был комментарий, что хорошо помогает, защищает от ковид. Может быть, когда я закончила пить препарат, ковида еще не было. Я повторюсь, я принимала препарат первый раз 1 месяц, второй по кубику 2 раза в день, и второй раз 3 месяца по кубику 2 раза в день. Ну, чуть-чуть больше, не 1,5, но и не кубик. Вот так вот, чуть-чуть больше. Значит, мои ощущения, да, действительно, добавляется энергия. Мне становилось легче. Я могла уже дольше работать физически, делать физическую работу. Я говорила, что у меня проблемы со спиной, травмирована спина, я гипертоник, и гипертоник со стажем. Вот, я принимаю препараты утром и вечером от гипертонии, от аритмии, плюс проблемы были с желудком, сейчас это чуть-чуть, как говорится, решено, но я не могу сказать, что это именно благодаря АСД, потому что более полугода я принимала сабельник, у него тоже он лечит желудочно-кишечный тракт. Вот отдать лавры именно АСД насчет желудка я не могу. Но то, что он давал энергию, это да. Это я подтверждаю 100%. Укреплять иммунитет, я бы не сказала, он его повышает, но не укрепляет. Почему я так говорю? Знаете, я могу АСД сравнить с батарейками. Вот мы купили новые батарейки, поставили его в какой-то аппарат, и они начинают работать. Пока новые, то бишь, пока мы это дали новшество организму, он начинает работать. Дальше идет накопительный, он накопляется у нас в организме. И пока мы его принимаем, то бишь, пока есть энергия в батарейках, мы чувствуем себя прекрасно. Но если мы
прекратили прием АСД, буквально в считанные дни, там, ну, в течение недели, препарат выходит из организма, и вы возвращаетесь к своему разбитому корыту. Может, у кого-то это дольше, но вот я расскажу на своем опыте. После 3 месяцев приема, во время которого я даже снизила свои основные препараты, вернее, я не убрала, а снизила дозировку в половину своих препаратов от давления и аритмии. И когда я просто пропила 3 месяца 1,5 куба и резко бросила, я вызвала этим у себя гипертонический криз. У меня ушло 1,5 месяца на то, чтобы восстановить свое состояние именно по гипертонии и по аритмии. Приступы были 2-3 раза на неделю. Это было страшно. Так вот, я что хочу сказать. Если вы принимали препарат и уже подняли дозу, какая вам нравилась, большая, если вы решили сделать остановку и передохнуть, то обязательно начните препарат принимать в обратном порядке. Если вы принимали кубик, значит, опять же, снижайте до полкубика, там, ну, кубик, будем говорить, 40 капель, потом снижайте на 30, на 20, на 10, на 5, и вот так по 5 дней. Не бросайте пить резко, потому что криза вам не избежать. Ну, теперь вот такое вот мое мнение. Теперь насчет дозировок. Представьте себе, вот я сказала, да, у меня 115 килограмм, мне надо практически 6 кубиков за раз выпить. Извините, я что, робот Вертер? Это то же самое, что подключить аппарат, который работает от 12 вольт, подключить в сеть 220. Ребята, вы о чем? Ни в коем случае этого не делайте. Да, вы можете подбирать подходящую, постепенно увеличивая, подходящую для вас дозу. Но ни в коем случае не считайте вот эти вот, что сказала та самая кубик на 10 килограмм веса. Даже при 70 килограммах вот эти 7 кубиков на сутки это много. Потому что он стимулирует. Это адреналин в вашем теле. Не вздумайте этого делать. Это испытано на собственной шкуре. Ну, вот такие вот мои выводы. Вот такие вот мои ощущения. Я еще раз повторюсь. Да, препарат работает. Препарат работает на вашу стимуляцию. Он дает вам энергию, батарейка. Но решайте сами, как вам пользоваться этой батарейкой. Не навредите себе. Ну, а я хочу с вами попрощаться. Желаю всем здоровья и молодости. И до новых встреч. Ваша Ирина. Ну и также жду ваших комментариев. Думаю, они будут бурные. Пока-пока. До новых встреч.